Отшельник Метхас на мгновение рассказ прервал. Лицо лучилось вдохновением сияя. Опять в тиши лесной волшебный голос зазвучал, спасительницу мира с чувством воспевая. Бессмертные, смиренно наклонив свои тела, хвалебную богиню продолжали оду. Царица Пхавы, Дурга, ты безгрешна и светла, твоей нежностью окутана природа. Спаси нас от ошибок и от всяких зол, безмерной об Пхаване силой обладая. Исправь любого, кто неправедно себя повел, в иллюзию твою в овидье попадая. Пускай твое сияющее милостью лицо, украшенное черными, как смоль, глазами, скорее разрушит наших страхов плотное кольцо. Пускай страстей душевных укротит цунами. Громадный звонкий колокол в руках твоих гудит, совсем лишив врага желания сражаться. Твоя любовь, о Катьяяне, всюду победит, вовек и в будущем так будет продолжаться. Защитой нашей будет пусть трезубец твой, приветствие тебе, о Деви Бхадракали. Данава пред тобой стоял ни мертвый, ни живой, отвагу будто целиком его отняли. Лоснящийся от жира, вымазанный кровью меч, грозой демонов стал в битве отшумевший. Тебе, о Чандика, сумевший выпад зла пресечь, молились Девас, говоря о наболевшем. Когда бываешь ты, о Нирмала, довольна всем, живых существ в болезни тихо разрушаешь, плохого в жизни никогда не происходит с тем, кого из милости ты йогой награждаешь. Нашедшие тебя приютом стали для других, текут таким благословения без счета, заботою безмерной проявляется для них игра твоя одновременно и работа. Беспечность детства, юности прекрасные мечты, счастливой зрелости пора, в покое старость даруются тобой, однако разрушаешь ты желания любые, коль приходишь в ярость. Устроила чертям ты настоящую резню, размножив свою собственную форму разом. Отпор Даити был скорее похожим на возню, когда твоих приемов вихрь не был виден глазу. Какая из богинь могла бы это учинить? С ракшасами, что дико ненавидят святость. Свободы жажду только ты способна утолить. Пхавани, всем дарующая жизнь и радость. Зажечь светильник знаний ты стремишься в темноте. Питаешь в душах проницательности лампу. Без них твои бы дети оставались в слепоте, запутаться могли бы в условностях и штампах. Трактатов, манускриптов, древних вет являя суть, провидцев, мудрецов, святых ты направляешь, вселенной созданной тернистой оставляя путь, прощаться в темноте незнания заставляешь. Лесные чащи пожирают ли огонь и жар, ревет ли вал девятый хищно в синем море, раздули ракшасы войны ли бешеный пожар, разбойников толпа чужого жаждет горя. Везде, где вечный лед царит и правит страшный зной, в местах, где угрожают пауки и змеи, находишься ты рядом днем и в темноте ночной, и злые силы обижать людей не смеют. Поддерживаешь вечно ты круговорот вещей. О, мать-защитница, вселенная королева! Ты Адишакти Господа, ты свет его очей, вода и воздух, мать-земля, начало сева. Пожалуйста, скорее всех миров грехи разрушь. Довольны нами будь и защищай от страха. От демонов спаси и происков бесчестных душ. Пожить за чей-то счет желающих с размахом. Дурных намерений свобода образует ком великих бед, страданий общих лихолетия. Забвение духа порождает думы о мирском. Проходит в суете столетие за столетием. Богиня, устраняющая бедствия миров, достойное почтение самим владыкой, твоих не сосчитать благословений и даров, приветствие предвечной Деви Многоликой. Разносит эхом весть о каждой из твоих побед. Настало время жизни радостной, счастливой. О, Матерь Славы, устранительница наших бед, прибудь к поклонникам вовеки милостивой.